Значит, я считаю, что этот гуманитарный конвой – это всего лишь пиар-акция Путина, которая предназначена для того, чтобы э, вводить в заблуждение украинских граждан, а также это определенная пиар-наводка для возбужденных умов граждан России. Дело в том, что Путин проигрывает войну э, так называемая Новороссия. и это чувствуют жители России. Они задаются вопросом, почему мы проигрываем войну, почему наш великий Путин это проигрывает. Он показывает своим гражданам, что я добрый, замечательный и так далее. В этом гуманитарном, э, так называемом, конвое, хотя хорошее дело конвоем не называют, там может даже ничего и не быть. Может быть просто воздух. Это не более чем пиар-акция. Позиция правительства Украины следующая. Любые гуманитарные грузы могут поступать в Украину только после разрешения государства Украина. Тем более мы не хотим получать грузы от государства России, которая сама в лице Путина развязала эту террористическую войну. Как правильно сказал премьер-министр Арсений Яценюк, лучше бы они пригнали сюда 280 пустых КАМАЗов и забрали с собой всех террористов. У нас есть встречное предложение для волонтеров. Давайте загрузим несколько командов с салом, с овощным молоком и направим в Россию. Вот просто так, знаете, вот прямо завтра утром на, на, пешеход, на переезд в Оптовка, да? Я хочу посмотреть, как запустят нашу гуманитарную группу.